Приветствую вас, дорогие друзья. Усаживайтесь поудобнее. Приятного вам прослушивания. Девушка уже 2 года работала медсестрой в местной больнице. Ее жизнь была полна удивительных ситуаций и необычных случаев. Но то, что произошло с ней на одном из вызовов, было просто невероятным. В тот день ее бригада получила вызов от старенькой бабушки, которая нуждалась в медицинской помощи. Девушка и ее коллега быстро приехали на место и вошли в дом. Бабушка уже ждала их с нетерпением, чувствуя облегчение, что наконец-то пришли специалисты, которые помогут ей справиться с ее болезнью. Девушка сделала все необходимые процедуры и укол для бабушки, а затем они с коллегой направились обратно к машине скорой помощи. Однако, когда водитель запустил автомобиль, медсестра заметила что-то движущееся в кустах поблизости. Она остановилась и повернулась, чтобы разглядеть источник движения. И вот перед ней стояла волчица. Ее глаза были полны страха и умоляюще смотрели на девушку. Несмотря на свой первоначальный испуг, медсестра почувствовала, что волчица нуждается в помощи. Она медленно подошла к волчице, пытаясь не пугать ее. Волчица начала двигаться вперед, указывая девушке путь. Сердце девушки бешено билось в груди, но она решила последовать за волчицей и узнать, что именно происходит. Волчица привела девушку в небольшую чащу леса, где на земле лежал раненый волчонок. Его задело несколько пуль, и он оказался беззащитным и нуждающимся в медицинской помощи. Девушка была потрясена увиденным и сразу же взялась за дело. Она достала из своего медицинского кофра все необходимое, чтобы оказать первую помощь волчонку. Внимательно и аккуратно она перевязала его раны, стараясь сделать все возможное, чтобы спасти его жизнь. Когда все было сделано, девушка обнаружила пулю, застрявшую в одной из ран. Охотники, похоже, попытались застрелить волчонка, видимо, с целью забрать его шкуру. Девушка с гневом и отвращением достала пулю, сознавая, что это было бессмысленное и жестокое действие. Она понимала, что волчонок теперь защищен и в безопасности, и надеялась, что он сможет полностью выздороветь. Закончив свою миссию, собиралась вернуться в больницу, чтобы продолжить свою работу. Она погладила волчонка по голове и пожелала ему крепкого здоровья и счастливой жизни. Волчица же, словно понимая ее слова, медленно отошла назад в лес вместе с волчонком. Девушка осталась на мгновение, глядя, как волчица исчезает среди деревьев. Ее сердце было полно благодарности и надежды, благодарности за то, что она смогла помочь и спасти жизнь маленькому волчонку, и надежды на то, что в мире все же есть место для сострадания и добра. Вернувшись к своим обязанностям в больнице, девушка никогда не забыла о своей встрече с волчицей и волчонком. Они стали символом для нее, символом того, что иногда нам предстоит сделать что-то невероятное и необыкновенное, чтобы помочь другим и изменить их жизни. Такова была история девушки, которая не только лечила больных и раненых людей, но и спасла жизнь одному маленькому волчонку. И никто никогда не смог забыть эту историю, которая напоминала всем о важности сострадания и заботы друг о друге. Если вам понравилась эта удивительная история, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь им со своими друзьями. Ну и, конечно, не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные истории. Всем пока и до новых встреч!